Я отправился в конечный пункт своего назначения в Берлин. Вот мы и в Берлине, друзья. Дорога заняла 1,5 часа от Ганновера. Погода шикарная, поэтому пойдем до отеля пешком. Центральный вокзал Берлина является крупнейшим и самым современным железнодорожным вокзалом Европы. Он имеет 14 путей на 5 уровнях, обслуживая более 600 поездов ежедневно. Вокзал начал свою работу после реставрации 26 мая 2006 года. Расположенный на месте разрушенного Лерцкого вокзала, он стал ключевым транспортным узлом, обеспечивая связь не только внутри Германии, но и с другими городами и странами Европы. Дорога к отелю проходит мимо Рейхстага. Но здесь мы надолго останавливаться не будем, просто посмотрим, сделаем пару фотографий. Сюда мы еще вернемся. Проходим Бранденбургские ворота. Что, идем смотреть наш номер в Берлине. Да, невелик. Приехав в Берлин, разместившись в гостинице, я отправился гулять по городу. В 9 утра, Берлин. Начинаем нашу прогулку. Памятник в честь Мартина Лютера, одного из самых важных реформаторов. Мартин Лютер стоит перед нами как ключевая фигура, перевернувшая религиозные убеждения своего времени. Его перевод Библии на немецкий язык расширил доступ к духовным текстам для обычных людей, способствуя этим развитию немецкого языка и литературы. Но Лютер также был предтечей капитализма, высказывая идеи о личной свободе, вероисповедании и ответственности перед Богом, что сыграло ключевую роль в формировании современных ценностей о личной свободе и индивидуальных убеждениях. Церковь Святой Марии в Берлине основана в 1380 году. Она является старейшей евангелической церковью города. Высота 91 метр. Церковь Святой Марии имеет красивую готическую архитектуру и является одним из наиболее важных религиозных и исторических памятников в Берлине. Она была частично разрушена во времена Второй мировой войны, затем восстановлена и стала символом возрождения города после войны. Сегодня она является популярным туристическим объектом и местом проведения музыкальных и культурных мероприятий. Красная ратуша построена в 1861-1869 годы в стиле полуготики, полуренессанса. Во время Великой Отечественной войны здание ратуши было разрушено, затем восстановлено, и сейчас в нем находится правительство земли Берлин, а также кабинет бургомистра. Пришла пора подняться на Берлинскую телебашню. Берлинская телебашня, также известная как Башня Алекса, является самым высоким зданием в Германии и четвертой по высоте конструкции в Европе, достигая высоты 368 метров и имея 147 этажей. Этот символ Берлина находится на центральной площади Александрплац и ежегодно привлекает более 1 миллиона посетителей. Так, друзья, пьем кофе в самом высоком баре Германии. Для удобства возле каждого смотрового окна есть описание того, что именно ты видишь за этим окном. Сейчас мы смотрим на Рейхстаг, на Берлинский кафедральный собор. У башни есть ресторан этажом выше, но, к сожалению, сегодня все места заняты. Зато будет повод еще раз сюда вернуться.
Название «Месть папы», а как известно, в социалистических странах религия была под запретом, связано с тем, что при солнечном свете на вершине башни появляется изображение креста. В 2007 году был снят художественный фильм «Катастрофа. Ад в Поднебесье», в котором берлинская телебашня используется в качестве горящего фона. Полюбовались красотами Берлина с высоты башни. Пора двигаться дальше. Пришло время обедать. Я зашел в индийский ресторан недалеко от башни. Все очень вкусно. Наверное, потому что приготовлено с любовью. Или просто потому, что я завтракал с утра. Наелся до отвала. Чувствую себя так же, как в Мумбаи, в трущобах Харви. Обязательно посмотрите мое видео по следам Шантарама. Там мы рассказываем о крупнейшем городе Индии, Мумбаи. Фонтан Нептун представляет собой великолепное произведение искусства, являющееся одной из главных достопримечательностей Берлина. Фонтан представляет из себя изображение Нептуна, правителя моря в римской мифологии, сидящего на троне в морской раковине, окруженный различными морскими и речными существами, такие как раки, рыбы, черепахи, тюлень, крокодил и змея. Нептун держит в руке трезубец, символизирующий его власть над морем. Кроме того, вокруг фонтана расположены 4 женские фигуры, которые символизируют 4 основные реки Пруссии – Рейн, Висла, Одер и Эльба. Монумент, памятник Карлу Марксу и Фридриху Энгельсу. Кто бы мог подумать, каким печальным событиям приведут идеи и труды этих двух товарищей. Крайне негативное отношение к России этих двух философов можно заметить в незавершенной работе 1857 года «Разоблачение дипломатической истории XVIII века». Московия была воспитана и выросла в ужасной и гнусной школе монгольского рабства. Она усилилась только благодаря тому, что стала виртуозом в искусстве этого рабства. Фридрих Энгельс осуждал капитализм, что не мешало ему владеть ткацкой фабрикой, которая досталась ему по наследству от отца. За счет этого предприятия он спонсировал работы своего друга Карла Маркса. С ним они шли рука об руку почти 40 лет. Берлинский кафедральный собор является неотъемлемой частью истории Берлина и Германии. Построенный в эпоху правления императора Вильгельма II, он воплощает в себе стиль неоренессанса. Высота собора изначально составляла 114 метров, однако после реставрации он потерял часть своей высоты, но не утратил своей величавости. Собор является действующей церковью с богослужениями, а также музеем с платой за вход. Судьба собора тесно связана со Второй мировой войной. Подвергнутый сильным разрушениям во время бомбардировок, он потребовал кропотливой реставрации, которая была завершена лишь в 90-е годы 20 века. Однако кафедральный собор не просто архитектурное произведение истории, он также является усыпальницей. Здесь, внутри его могучих стен, покоится около 100 членов знатной династии Гогенцоллернов, включая Фридриха I и его жену Софию. Саркофаг Фридриха Вильгельма I Бранденбургского, прозванного Великим Курфюрстом. А здесь лежит королева Софи Шарлотта, вторая жена Фридриха I. Кафедральный собор Берлина является самой большой протестантской церковью Германии. Построен в 1894-1905 годы, то есть на строительство ушло 11 лет. Рядом с кафедральным собором расположился старый музей. Годы строительства 1823-1830 годы по проекту прусского короля Фридриха Вильгельма III. Старый музей находится на острове Музеев. До 1845 года назывался Королевской картинной галереей.
Александерплац, центральная площадь Берлина. С 1701 года называлась площадь Королевских ворот, а в 1805 году в честь визита Александра I в Берлин указом Фридриха Вильгельма III площадь приобрела свое нынешнее название – Александерплац. С этого времени она стала символом дружбы и исторических связей между Россией и Германией. Александерплац – это сердце и душа Берлина. Прогуляемся по ночным улицам Берлина. Berghain – это не просто клуб в Берлине, это настоящий культовый храм технокультуры и электронной музыки. Внутри Berghain существуют свои правила. Ни фотографий, ни видео здесь нет. Этот клуб не просто место для танцев. Здесь можно увидеть выражение свободы и толерантности. Он становится своего рода убежищем от реальности, местом, где люди исследуют новые грани звука и выражают себя, общаясь с современной богемой и наслаждаясь свободой самовыражения. Чекпоинт Чарли. Именно здесь проходила граница между Восточной и Западной Германией. И сейчас мы из ГДР, из Восточной Германии, переходим в Германию Западную, в ФРГ, которая контролировалась американцами. 13 августа 1961 года в Берлине была построена Берлинская стена, разделившая столицу Германии и преградившая свободное перемещение между ГДР и ФРГ. В это же время на улице Фридрихштрассе появился чекпоинт Чарли, знаменитый контрольно-пропускной пункт, который стал местом напряженных событий. 27 октября 1961 года здесь произошло танковое противостояние между американской и советской военной техникой, создавшей угрозу возможного военного конфликта, который удалось предотвратить благодаря переговорам Хрущева и Кеннеди. КПП получил свое название не от имени некого американского солдата, а по алфавиту НАТО. Помимо Чарли были еще КПП А, Альфа и Б, Браво. После окончания Второй мировой войны Германия была разделена на две части. Восточную Германию, ГДР, которая управлялась Советским Союзом, и Западную Германию, ФРГ, которая управлялась США, Британией и Францией. Все шло хорошо, только немцы из Восточной Германии не могли смириться с советским укладом жизни и советскими понятиями. Они хотели вернуться к привычной, хорошей жизни, к своим семьям, друзьям и близким. Поэтому массово бежали на Запад. С 1949 по 1961 год 2,7 миллиона немцев переместилось на Запад. Конечно, это не могло не беспокоить руководство Советского Союза. И в 1961 году они решают просто построить стену и ограничить перемещение немцев, вместо того, чтобы наладить жизнь в Восточной Германии. Начали строить стену. Хотя за 2 месяца до начала строительства руководство Восточной Германии клятвенно уверяло людей, что никакой стены строиться не будет. До сих пор эти слова считаются верхом цинизма и лжи. Полосу перед Берлинской стеной с восточной стороны называли полосой смерти, потому что на ней погибло более 140 человек при попытке вернуться к себе домой. Их просто расстреливали. Но, как мы знаем, все стены и режимы рано или поздно рушатся. И в 1989 году Берлинская стена рухнула, и немцы могли объединить свою нацию, семьи объединились. Теперь Германия живет так, как она живет. По Берлину ходит как метро, так и электрички. Сейчас сажусь на электричку. Электрички с буквой «С».
Бранденбургские ворота являются визитной карточкой Берлина, как Эйфелева башня в Париже или Колизей в Риме. Их строительство началось в 1791 году по приказу короля Фридриха Вильгельма II, Фридриха Великого. И строительство продолжалось на протяжении 3 лет. Недалеко от Бранденбургских ворот, в самом сердце Берлина, располагается очень интересный монумент. Он состоит из 2271 бетонного надгробия. Этот монумент посвящен жертвам Холокоста, тем миллионам людей, которые погибли в концлагерях из-за чьих-то высоких идей, из-за нацизма, из-за излишней гордости за свою страну. Мир платит жизнями и кровью неповинных людей за то, что кто-то считает себя лучше других, высшей нации. Друзья, монумент будет всегда напоминать миру о том, к чему приводит излишняя гордость за свою нацию. Полицейские, так же как у нас, стоят на дороге с камерой, отлавливают нарушителей. Какой-то бедолага попался в цепкие лапы местной полиции. Наконец, друзья, настал этот день. Я здесь, в Берлине, в Трипов парке, чтобы возложить цветы к памятнику советского воина-освободителя. Я проехал 4 страны. У меня на это ушла неделя, чтобы добраться до сюда. Как говорится, пол Европы прошагали пол земли. Но оно того стоило, друзья. Сегодня хочу поклониться и сказать спасибо этим людям, мужчинам и женщинам, которые, не жалея своей жизни, сражались за то, чтобы мир получил хоть ненадолго передышку от войны. И люди смогли пожить счастливой, спокойной, мирной жизнью. Спасибо вам от всех нас. И низкий вам поклон. 8 мая 1949 года в Трепов-парке в Берлине открыли самый большой советский воинский мемориал за пределами СССР. Памятник изображает советского солдата, спасающего ребенка и разрушающего свастику мечом. Этот воин-освободитель стал символом победы СССР во Второй мировой войне и освобождения Европы от нацизма. Сюжет мемориала вдохновлен реальными событиями и, возможно, связан с именами Николая Масалова и Трифона Лукьяновича, которые спасали немецких детей во время войны. Для строительства мемориала использовали гранит из рейхканцелярии Гитлера. Мемориал «Скорбящая Родина-Мать». Пришло время шопинга. Я сейчас нахожусь в Mall of Berlin, один из самых крупных торговых центров Берлина. Рейхстаг – символ Берлина и всей Германии. Изначально так назывался парламент, на смену которому пришел Бундестаг, а имя закрепилось за построенным специально для него зданием. В 1949 году заседания парламента переехали в новую столицу ФРГ – Бонн. Вернулся парламент в восстановленный Рейхстаг только в 90-е годы, когда столицей вновь стал Берлин. За эту поездку, друзья, я понял для себя 3 вещи. Первое. Прежде чем о чем-то рассуждать, а тем более критиковать, это нужно в первую очередь увидеть, понять и принять. Потому что о Европе говорят много осуждают,
Но те люди, кто осуждают, большинство из них здесь не были и не видели, как здесь живут люди. Второе. Чтобы достичь определенной цели, нужно поставить еще одну цель – возвышенную. И эта возвышенная цель, как маяк, будет вести вас и помогать вам. И тогда все обязательно получится. Третье. В самых критических, непредвиденных ситуациях не теряйте самообладание. Успокойтесь и посмотрите на проблему со стороны. Подумайте, как ее можно решить. И решение обязательно придет. Я точно знаю. Друзья, если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и до новых встреч!